вы на канале Вифплей. Сегодня мы будем снимать штуки-прятки, да, пацаны? Да. Да. Как всегда, не забывайте подписываться на канал, ссылочки все в описании. Привет! И не забудьте подписаться на канал моих друзей. Все ссылочки будут тоже в описании, но мы начнем. Давай. Чай. Суефа. Ребят, Суефа. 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 Ребят, давайте заново. Вот сейчас давайте трое. Коль, ты будешь играть? Да. Давай, вот ты с ними чикаешься. Вот вы втроем, кто с мороженым, кто мы. Давай. Короче, пацаны, я чикаться не буду. Мне надо будет это все снимать. Давай. Суефа. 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 Артем вышел. Суефа. Яма. Прям чикаемся. А кто я поиграл. Я тоже. Давай. Что ты? А я чё, бля? А ты не играешь. Ты не играешь. Ты подожди. Суефа. Блядь. Все, Колян, на. До скольки? До 50. Вот мы, пацаны, бежим. Уходим, пацаны. Рабасарам. Рабасарам. Правда, пацаны, это клево. Клево, мы сейчас самое беспалевное место. Это для нас самое эпичное. Да, самое эпичное. Все вот здесь. Здесь. Вообще, это самое беспалевное, пацаны. Ой. Матвей, вставай. Что там, их видно? Я смотрю. Ребята, сразу говорю, если меня первого найдут, пиздаем всем. Короче, ребят, если это видео не закончится, то вторая часть вам обеспечена. Это я говорю, это я подтверждаю. Батя подтверждает. Тихо. Тихо. Тихо, тихо, тихо. А, нет, дикой. Самый такой. Ребят. Надо за дом, ребят, бежать. Да хули? Нельзя. Оу, щет. Где он? Короче, я потом тебе расскажу, что мы. Потом. Окей. Так, пацаны, видели у меня новую кепку? Он досчитал. Пацаны, девчонки, подпишитесь на канал, лайк поставьте, чтобы мне было не лень снимать видосы каждый день. Все. Вот эту песенку вы запомните. Я буду каждое видео петь. Может, да. Кто пернул? Кто-то пернул. Он на нас смотрит. Через эти... Тихо. Все молчать. Не высовываться, понятно? Ребят, нам надо бежать. 3. Илюха, это тебе. Ребята, это не вам, это моему брату, который сзади стоял. Сейчас на счет 3 перебегаем за машиной. Давай. 1, 2, 3. Каждый по своей машину. Каждый по своей машине. Все, я под эту машину спрятался. Ребят, все внимание. Это вообще, это капец как палевный, я говорю. Нам надо бежать. Что там за девчонки? Голубые какие-то, наверное. Все, я под другую машину прибежал. Так, я под другой машиной. Вон со мной мой брат. Привет. Чуть я не показывался. Да, он не показывался. Вот сейчас. Ребят, а вон мой еще один брат. Так, мы прячемся вот под этой машиной. Где Нам Матвей? надо ебаться отсюда.
машины и спрятался. Это вообще... Самогаз. Ребят, я еле как передвигаюсь. Он там стоит. Ребята, это было очень эпично, но мы можем провалиться. Ребята, подпишитесь на канал и поставьте лайк. Артем, тебя застукали! Я видел тебя! И тебя, Андрей, видел! Ладно. Нет! Ладно, пацаны, я мать! Давай сюда! Артема! Я буду мать. Для подписчиков. Окей, Миша, мать! Ребят, я нашел только что всех. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал. Ставьте здесь лайки. Это хорошо. Кто поставит лайк, тому 500 рублей. Кто поставит лайк, тому 500 рублей. Да, еще. Да, еще за спиной. Пацаны, бежим. Короче, мы спрятались за чайник. Ребят, подписывайтесь на канал. Надо будет влог потом для второго канала написать. Пацаны, когда будет правильно, влог для второго запишу. Артур Пида, вы все это... Ребят, пишите в комментах. Ребят, и ставьте дизлайки ему, что он чему по жизни. И он вряд что раз я говорю за 500 рублей. Андрей! Ребят, подписывайтесь на канал Николай Климантов и ставьте лайки. Не ворожка, Надя. Ибо это Миша идет. Что за гомосятина тут ходит? Я схуел. Что за гомосятина тут ходит? Я вообще... Андрей! Андрей, дай покажу хуй. Вот мой